Я толком ничего не сделал. Сейчас приехала Вероника. Вот. Поехала в Ашан. Купит 10 литров тосла на случай, если я все-таки буду снимать движок. Сейчас приедет Серега, привезет компрессометр. Замерим с ним компрессию. Если компрессия в порядке, посмотрим стружку, потому что мне кажется, что на щупе есть немножко стружки металлической. Ну, то есть блески вот эти. Если есть блески, то все, сразу надо вытаскивать движок. Разбирать. Хотя бы до момента, чтобы остались только вкладыши. Завтра утром я покупаю вкладыши, меняю. Ну, если это все так. Все собираю обратно. Если просто нету компрессии, опять же, разбираю движок, смотрю кольца, которые, что там как. Ну, пока нету клапанной крышки, думал, что здесь будет нагар, еще что-нибудь. Нет. Тут все чистенько прям. Вообще прекрасно. Цепь вот не гуляет, ничего. Все нормально. Вот, нагара нету никакого. То есть в клапанной крышке, но в клапанной крышке вот здесь чуть-чуть, но это вообще ерунда. Чё? Не знаю. Звук похож, либо все-таки вкладыш, потому что на бывшей шестерке у меня тоже такая была проблема. Либо еще звук идет откуда-то из механизма газораспределителя. То есть, где цепь, где помпа, вот отсюда. Но примерно это ближе ко мне. То есть, сюда, к морде. Чё, я даже не знаю. Сейчас еще под клапанную крышку купим краску черно-матовую. Надо будет ее задуть. Масло, если получится, если там будет масло какое-нибудь. Ну, то есть, мне не надо прям дорогое, там какое-нибудь... я не знаю, там, что у мне... Рольф. Ну, это дорого. Это очень дорого для Жиги. И бессмысленно, в принципе. Поэтому все. Сидим, ждем Серегу. Серега приезжает, меряем компрессию. Сейчас я накину клапанную крышку, хотя бы так же не притягивая ее, чтобы масло просто не разлеталось. И все. Будем мерить компрессию. Второй. Давай, даю. Почти до 12 дошла. Прикинь, какая хуйня. Включаю этот бензонасос, ну то есть зажигание, блядь. И у меня в движке такой... Вау! Нихуя! Давай. Ебаш! Ты размер? Или они только большие и маленькие? Ну смотрите, есть маленький, он идет, получается, 60 грамм, а большой он идет 180 грамм. Да нам маленький не надо, нам большой. Давайте маленький, да? Маленький. Да, много не собираемся мазать. Вроде как. Так. И что, ладно. Не знаю, сколько времени. Хорошо, времени давай, много. да, тогда звони мне лучше, Вероника. Ага. Давай. Ну да. Потому что мы в бункере, Давай. блядь, находимся. А он бросил. Ну а хули она, ебать. Вот. Ну, Да. вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Так. Что, надо Гену тогда ослабить, да? Ну, желательно бы, да. Желательно бы, да. Ну, подложи. Значит, на 19. А ты на 17 сейчас вставил или что? Я не знаю, вставлялась или не вставлялась. Как будто большая, да? Да нет, просто ее смазать надо. Блять, я не знаю. Сейчас что-нибудь надо. О, ключ. Есть ключ? Так тоже не выходит. Ёбаный в рот, блять. Можно же без изменителя попробовать. Блять. Так тоже не За получается. человек. Каждое действие контент. Блять. Я хуй его знаю. Что за человека? Подожди.
Может быть, карданчиком? Можно ты не будешь выебываться? Мы, блядь, и так делаем вещи, блядь. А получается говно. А там на сколько? А там на 17. Нихуя не получается. Может, потому что башка большая, нет? Блять, в натуре. А как же я так не догадался? Блять! Что за хуйня? Вот сейчас не понял. Вообще не понял. Прикинь, этот еблан забыл, что такое прокладка передней крышки. Я понял. Блять, я не знаю. Там Почему она идиоты пишет, какие-то почему она не звонит? Ночью работают какие-то идиоты, блядь. А днем думаешь, там адекваты, блядь, работают? Ну, она просто в такой магазин поехала. Наверное. Ебать, здесь вонище стоит. Ну, нижний ты не Ну, пробовал? блять! Ну, я не умею. Ну, блять, ну нахуй, я всегда так, блять, делал. Нахуй ослаблять, там резинка эта ебаная, блять. Ну. А я к ней не подлезу. Ну, потому что надо снизу. А, там защита, блять. Пу-пу-пу. А защита не снимается, потому что я хуй знает, как ее туда прикрутили. Мы в тот раз пробовали, нихуя не получилось. Там просто болт прокручивается нахуй, а не снимается. Зато она теперь дребезжит, блядь. Ну зато она есть, блядь. Воняет, кстати. Я знаю, блядь. Я сейчас сдохну, блядь, тут скунс ебаный, блядь. Оператор у меня, блядь, скунс, нахуй. Ну я хуй знаю. Проблемки. Да, блядь, я долбоёб, не могу снять ремень. Уже, блядь, целый час. Не снимается, ёптать. Угу. Время час ночи. Серега уехал, Никит уехал, все уехали. Я один остался. Наконец-то я добрался до башмака. Сейчас его поменял. Я вот всегда думал, что башмак нужно менять, не снимая крышки передней. Но оказалось так, что нужно снимать переднюю крышку. Так еще и верхнюю звезду нужно снимать, которая идет на распредвал. Это такой геморрой. Храповик еще, так как жига инжекторная. Храповик там что-то на 36 или на 38. Нигде его не найдешь. Вон я уже тут всем чем пробовал. В итоге нашел храповик чуть-чуть побольше. Я им сорвал, но потом он начал слизывать. Я взял кувалду, подбил его. Вроде бы открутил. Вот как сейчас затягивать буду, опять же, наверное, буду также подбивать его. Во сколько я закончу, это неизвестно. Ух, как же я устал. Господи, все руки об радиатор изрезал себе. Сейчас эта картина вот такая вот. То есть здесь все скинуто. Здесь все скинуто. Вот сейчас башмак вот как раз прикрутил. Вот. Сейчас буду новый натяжитель ставить. Плюс у меня здесь еще вот много прокладок. Герметик, прокладка. Масло 5 литров купил себе. Тосол. Ну, тосол, я думаю, не пригодится, конечно. Но, блин, все равно стоит, так как у меня что-то машина кипит в последнее время. Главное, чтобы стук пропал. Я просто надеюсь, что стук из-за того, что разбила каблук. Ну, в масле чуть-чуть есть от того, что отработано. Ну, в масле чуть-чуть оно прям поблескивает. И Серега тоже самое сказал, чуть поблескивает. Но это, скорее всего, из-за того, что цепь, наверное, то ли об бошку, то ли об что билась. Ну, чуть-чуть прям. Поэтому масло просто надо заменить сейчас будет.
Ну или завтра, я не знаю. Ну, как бы уже, конечно, завтра. Час ночи. Ну, посмотрим по своим силам, как у меня получится, не получится. Вот. Это полный пиздец. Я не знаю. Из-за одной вот херовины, блядь. Выглядит вот так. То есть непоточный, ровненький, гладенький, все. Вот. Старый каблук, который я сейчас снял, он выглядит вот так вот. Ну, я думаю, видно, да? Поэтому его в мусор. Хотелось бы, конечно, сегодня уехать домой. Но не знаю. Было бы, конечно, неплохо еще бы энергетика, если бы кто-нибудь привез. Ну или кофейку. Хотя у меня есть немножко энергетика осталось, но это мало очень. За сегодняшний день и за позапрошлый у меня уже исходников больше, чем на час. Поэтому я не знаю, как это монтировать буду. Когда буду это монтировать, так как я еще дополнительно работаю. Еба, я не знаю. Я не понимаю, как люди успевают. Ну, конечно, некоторые, в основном все, просто уходят и записывают видосы, нигде не работают. Ну, так как... Ну, короче, вот так как-то это получилось, поэтому придется работать, записывать, ставить жигу на ход и дальше дубасить. Ну, блин, как без этого? Восьмиклоп, блин, он не рассчитан на самом деле под это. Вообще не рассчитан, тем более стоковый восьмиклоп. Я думаю, если придется бошку мне скидывать, то смогу, скорее всего, расточить сразу пуск-выпуск. Но до этого дела не дошло. Я как бы уже подготовился. Где? К тому, что придется снимать, ну, то есть это на пару дней. Не, на самом деле даже хорошо. То есть я сегодня соберу. Оптимистично, очень оптимистично. Я не знаю, попробуем собрать. Потому что мне даже не на чем, в принципе, до дома ехать. Поэтому придется собирать из последних сил и поехать домой спать. А еще мне нужно сегодня уже, уже сегодня, да, Сереге пороги переварить. То есть мне еще нужно будет съездить к себе домой, взять сварку, электроды. Если нету, купить электроды. Вот. И начинать это делать все. Ну, я не знаю. Не знаю, во сколько это будет. Я надеюсь, Серега не раньше там. После обеда, наверное. После обеда было бы, да, более-менее. Но опять же, если я сейчас не протуплю и быстренько хотя бы до 5 часов это соберу все, тогда, может быть, я хотя бы высплюсь немножко. Ну, не высплюсь, просто посплю. Время у нас 2 часа 48 минут. Что мы имеем на данный момент? Прикрутил полностью механизм газораспределителя. Осталось накинуть сюда только вентилятор. Клапанную крышку заменить. Заменить, точнее, прокладку на клапанной крышке. Заикаюсь уже. Ноги уже не держат, спина болит. Спать охота, но ничего, мы продолжаем. Сейчас, думаю, надо будет накинуть, то есть без капота, без вентилятора попробовать завести. То есть, мы заведем, посмотрим. Надеюсь, что заведем, надеюсь, что ничего у нас не ушло. Потому что, вроде как цепь натянулась нормально. Ничего, каблук не бегает. Натяжитель все в порядке, все хорошо. Прокладку на герметик посадил, которая крышки передней, где у нас шестерня распредвала. Очень изъебался, блядь, потому что у меня защита стоит. Вот. И снизу к поддону прикручено. То есть 4 болта. Самый средний я не закрутил, потому что, блядь, я хуй знает, как его закручивать, блядь. Он просто, блядь, туда не закручивается. Я, наверное, минут 20-30 просто ебался. Один болт, блядь. В конечном итоге я забил на него и решил, что без него буду. Впоследствии, может быть, я его прикручу. Просто надо защиту скинуть. А защита там, я говорю, она не скидывается. Нормально не скидывается, потому что она там, блядь, хер пойми, как ее, Вован туда прихерачил. Вот.
Вот, не знаю, как я притянул шкив Клинвала, потому что я как один поставил 4-ю передачу, деревяшкой упер, чтобы тормоз, педаль тормоза упер деревяшкой, чтобы она еще и тормозила, но все равно прокручивает. Насколько смог, затянул, надеюсь, не отвалится. Вот, датчики почти все прикрутил, осталось с воздухана датчик. И все, заменить сейчас прокладку, поставить свечи. Сейчас уже должен рассвет начаться. Сейчас 3 часа, ну, где-то через полчаса, минут через 40. Ой. Не, по-хорошему, конечно, еще и масло заменить. Но прикол в том, что еще мы сегодня сюда с Серегой приедем, но я уже говорил. Вот, я думаю, надо чем-то занять Серегу. Либо с Мегана скинуть выхлоп, чтобы я мог каталик вырезать. Либо все-таки тем, чтобы машина завелась и чтобы ничего не цокало. Если опять начнет цокать, я не знаю. Я просто охуею от жизни. Конкретно. Че? Клапанной крышки нету. Здесь все аккуратненько на герметик посадил. Все, ремень натянул. Только что датчик подключил. Вот, сейчас меняем прокладку. Устанавливаем воздухан. И все, и можно заводить. Время у нас 3 часа с копейками уже. Так, что у нас по движку? Движок мы собрали. Не заводил еще. Вентилятор. Кстати, да, сейчас вентилятор поставлю. Проблема в том, что клапанная крышка уже была облезлая. Ну вот, и ставить ее уже не хотелось мне. Поэтому у меня сейчас, вот я говорю, 4 баллончика, точнее 3 баллончика с черной краской матовой. Вот я сейчас задул как раз. Правда, очень плохо зачистил. Думаю, это вообще будет очень плохо смотреться и через некоторое время облезет. Но просто я еще понимал то, что я сейчас посажу на герметик. То есть новая прокладка, герметик. А потом снимать. Это чтобы опять красить. Но это будет просто нерезонно. Поэтому что, устанавливаю вентилятор. Как раз сейчас крышка он уже подсохнет. Я 2 слоя дал. Она быстро сохнет в течение там 15-20 минут. Там можно будет... нет, распорку я сейчас тоже не могу поставить. Вот распорку, кстати, тоже покрасить в черный цвет. Она вон сзади меня зеленая стоит. Там такая салатовая. Не очень. Вообще не очень. Хотелось бы, конечно, под капотом клин-лук сделать, но... но не в 3 часа ночи точно. Поэтому сейчас сохнет крышка. Ставим. Я прокладку уже герметиком промазал бошку. Прокладочку посадил как раз. Она минут за 20 чуть-чуть подсохнет. И можно будет хорошенько ее уже прижать. Чтобы ничего не пропускало. Ну все, можно в принципе дальше собирать. Ну сейчас здесь уже выглядит более-менее все нормально. Клапанка. Клапанка. Все, вентилятор. Все. Ну что, в принципе все собрано. Сейчас будем пробовать ее заводить. Время 3:37. Пиздец. Полнейший пиздец. Такой хуйней я толком-то не занимался. Не, занимался один раз. Это как раз у Вани была, блядь, там какая-то залупа, блядь. Мы тоже движок меняли. Ну, там хотя бы нас было больше, блядь. Здесь я целых 1, блядь. Ну все, пробуем заводить. Выглядит это сейчас примерно вот так-то все. Ну, черная клапанная крышка теперь у нас. Ну что, пробуем заводить. Вот так-то я подпирал. То есть педаль в сидушку. Все как где-то нас учили, но где неизвестно. Ой. Вот это прикол. Она заводится и глохнет.
Почему? Почему? Только бы не метки сбились, только бы не метки. Вы это слышите? Вроде бы все заебись. Ну что-то немножко подтраивает. Но я не менял масло, завтра поменяю. Точнее уже сегодня. Пизду, домой поехал. Как раз на улице дождик, сейчас проверим, как поедет. Все равно такое чувство, что на одну звездочку все равно перескочила. Но я не знаю, завелась бы она, не завелась. Я с инжекторами вот так вот близко не сталкивался. То есть, ну, в принципе, я понимаю, как это работает. Но что-то отсечка какая-то непонятная. А может быть, как раз таки было то, что отсечка была из-за того, что была слабенькая цепь. То есть, зажигание чуть-чуть смещалось. Поэтому на улице уже потихонечку начинает светать. Дождик так моросит. Меган он стоит, отдыхает. Он, в принципе, по Мегану можно понять, что дождик идет. А еще Серега, точнее Рома, подогнал Сереге. Серега подогнал мне наклеечку. Отдельное спасибо им. Пацаны-то знают, что мне нужно от жизни. Я за наклейки готов убивать. Вроде бы все хорошо, в порядке. Стоит, трахтит. Ну, чуть-чуть неровно работает. Но вроде бы нормально.